Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Мы едем на дачу. Сегодня у нас такой день будет, наверное, весь в разъездах. Причину объясню. В прошлом видео я говорила, что мы ждем печника. Ну, печник в те выходные приходил. И вот в четверг, наконец-то, выслал нам распечатку сметы на монтаж дымохода. В четверг. Четверг, да. В среду я ему написала. Представляете, с воскресенья. Что там делать? Это смета. Ну, ладно. Ой, солнышко как ярко светит. Ужас просто. Ничего вообще не видно, да? Вот. И вот, представьте, он до четверга, вернее, в среду я уже даже не выдержала, ему написал, говорю, вы что, забыли про нас, все дорожает, и как бы, и... Ой, вообще ничего не видно, правда, это же машины стоят. Ой, кошмар. Ладно, ребят, на время сейчас отключусь, потом все расскажу, потому что вообще не видно, и я за Мишку переживаю, мне надо все держать под контролем. Все, повернули, теперь солнышко на нас не светит, можно продолжить. И вот он в четверг высылает нам смету, ребят. Ну, конечно... Когда эту смету увидели, я говорю, это что-то с чем-то. В общем, такая сумма получилась, что в прошлом году мы за эту сумму могли сделать все. Купить печку, дымоход и монтаж. В этом году это только дымоход с монтажом, как правильно сказать, с монтажом, да. И причем, если в прошлом году это был импортный дымоход, хороший, да, то в этом году это... дымоход из стали, из нашей. Какой-то Лава, Везувий, кто там. То есть, ну, мы с Мишкой и так, и сяк. Не, ну у нас таких денег нет. Думаем, ну что делать? Где такие деньги взять? Думаю, пойдем попробуем, возьмем маленький кредит. Ну, хотя бы сейчас перехватим, там, ну, потом там, за 2-3 месяца отдадим. Не дают кредиты. Представляете? Кредиты не дают. Маленькую сумму. Да, то есть на такую сумму, которую вообще раньше бы даже и думать не стали, тут же бы дали. Мне кредиты одобряют, условно одобряют, до момента предоставления справки о доходах. Мишке то же самое, даже с его вот зарплатой официальной. Вот. Ему после того, как он предоставляет документ о зарплате, просто молчат. Они не отказывают и не одобряют. То есть, как нам девочка вчера в банке сказала, просто пустое поле приходит, и все. Это означает отказ. То есть, кредиты не выдают. Вот и все. Ну и раз такая песня, ну и, как говорится, мы тут уже и посоветовались там с людьми, нам все выкрутят пальцем у виска, говорят, вы чего, кто же на такой горе покупает вообще что-то? Но с другой стороны, да, это правильно. Наверное, это законы вот рыночной экономики. Нельзя на таком подъеме ничего покупать. Ребят, но это в условиях с нормальной экономикой, а не в нашей стране, где у нас всегда движение только в одну сторону. Я уж пережила 90-е, и я все это знаю. Мы просто хотели закрыть эту тему, потому что то, что это все как бы упадет, я в это не верю. И я не верю. Скорее всего, так же и останется. В лучшем случае. Да. Может быть, она поднимется на немного, вот, цена. Вниз то, что она... Миш, ну мы с тобой уже, слава богу, да, живем по больше 50 лет на этом свете, да, в нашей любимой стране. Поэтому я не сказал, что это прям вот уж совсем на горе. У нас ни разу не было отката в обратную сторону. У нас, если пошло повышение, у нас всегда идет повышение. Неважно, падает доллар, растет доллар, нефть там, что-то не нефть, у нас всегда только в одну сторону. Поэтому, если у нас пошло вот это дело дорожать, то оно так и будет. Это уже даже говорить нечего, к бабке не ходи. Ни разу на моей памяти не было никакого подешевления, ни на что. Вот, поэтому хотели мы, конечно, эту тему закрыть. И как бы, и все. Гора, тут все равно цена останется. Деньги дешевеют, хотелось нам, конечно, это сделать. Но ничего страшного, мы уже взялись. Сначала был, конечно, я говорю, у нас... Значит, через 3-4 месяца. Возмущение, и вот это все, я там рвала и металла, говорит, да, ну, я матом, конечно, ругалась. Я себе позволить на своем канале этого не могу, и ладно. В общем, почему в разъездах-то возвращаюсь я к первоначальным своим словам? Что мы решили сделать? Все отложить мы тоже не можем, потому что деньги дешевеют.
Значит, мы решили, что сделать с Михой. Поедем мы в магазин печного оборудования, там, где мы покупали нашу печку. И на ту вот сумму, что у нас есть, купим дымоход. То есть, конечно, не все, что в этом списке, но потом докупить будет проще и легче, чем заново все покупать. Поэтому вот то, что там как бы вот мы можем себе позволить, да, вот на нашу сумму прямо скажем, сколько вот у нас столько-то денег. Посчитай нам, пожалуйста, что мы можем на это купить. Вот это мы и купим, и положим до, так сказать, лучших времен. Как будет возможность, будем потихоньку подкупать, и потом вызовем уже монтажников. Мы вчера написали, что, ребята, извините, но такие цены для нас это оказались просто шокирующими. Он написал, да, цены космос. Вот и все. И мы сказали, что мы берем паузу до лета, осени. Жалко. Очень-очень жалко. Поэтому сегодня вот сейчас мы приедем на дачу, оставим Лизу, позавтракаем, потому что мы голодные. Мишка только вот кофе пьет с утра, я вообще ничего еще не ела. И позавтракаем и поедем сразу в этот печной магазин. Ну, а пока мы в дороге. Мы еще в Москве, из Москвы еще не выехали. Москва еще спит, еще и народу особо нет на улицах. Но машины уже есть. Хотя время только сколько, 7:30, да? Не знаю. Я здороваюсь не до этого. Ну, хорошо, хорошо. Вперся, уже вперся. Ну, вот нравится ему ехать в этом ряду. Вперся он, не вперся. Чтобы его все обгоняли. Вот их там таких впертых видал целый ряд. Мы опять приехали в империю печей. И пойдем сейчас считать наши дымоходы. Ребят, ну тут машин полно. Покупателей, значит, полно. Все покупают. Ну, что хочу сказать. Конечно, печи повыгребли, честно. Повыгребли печи. Мы купили практически все. Осталось чуть-чуть. У нас там буквально там 30 нам надо докупить. Но это надо накопить. Потому что у нас пока такого, конечно, нету. Сейчас договариваемся о доставке. И все повезем к нам домой. Главное, что купили дымоход, купили эту панель. В общем, ну, все практически. Практически все. Осталось чуть-чуть там мелочь, но на эту мелочь нужны деньги. Бесплатно ее никто не даст. Все? Да? Пошли? Да. Мы в Чехов приехали за хлебушком. Забыли хлеба купить, оказывается. Хорошо вовремя увидела, вспомнила. Погодка разгуливается, прям весна весенняя. О, все течет, все тает. Пошли? Ну, я, в общем-то, довольна, ребят. Ну, честно вам скажу, ну, мы практически все купили. У нас осталась там такая вот незначимая ерунда. Вата. А? Работу? Ну, нет, я имею в виду из материала. Что нам там осталось? Вату купить, что-то еще, какие-то картон негорючий, ну и какие-то там уголки, крепления. То есть это, ну, я же говорю, на 24 тысячи. Но это ничего, насобираем. Насобираем. Ну, а на работу, когда накопим, это уже к лету ближе. Конечно, сейчас я столько не наберу денег. Вот. Так что, да и загадывать сейчас страшно, честно сказать. Мы уже дома. Сейчас надо вот этот угол освободить. Даже привезут сейчас нам дымоход. Где это? Кто? А что, у нас одна петля осталась? Ну, так правильно, у нас одна же дверь осталась. И все, да. И я вот этот стол пластиковый убрала. И сейчас сюда вот из старого дома стол поставим. Мне вот Лена моя давно так говорила. Подружка моя из Самары. Но мы на Новый год его притащили сюда, поставили. А тут так у меня там стоял, мы им пользовались, все нормально было. А теперь слишком много столов. Сейчас этот пока поставим. А тут я убрала уже. Иначе я просто не знаю, куда класть. У нас одни тюки, одни коробки. Грязь неимоверная, я никак справиться с этим не могу. Так, это мне для красок вот эта миска. Мне ее не надо выбрасывать ни в коем случае.
Вот Вот так. что-то нужно. Нет, мне нет. Это твое все, я не знаю, что это. Куски проводов. Куски проводов. Ты идешь? Ну ты же видишь, ты сейчас ударишь. Я не вижу. Поэтому я тебя и завожу, что ты не видишь ничего. Все, вот так оставь его и все. Вот ближе сюда. Сдвинь. Зачем? Ну сдвинь ближе сюда. Так, все, будем ждать трубопровод, дымоход, как он там называется. Дождались доставку, все нам привезли. Вот все, что мы купили. Это сэндвич-трубы, это черные трубы, которые пойдут прямо вот отсюда, да. Ну, какие-то там дефлекторы, рефлекторы, блин. Я вообще переход на сэндвич, какие-то хомуты, какие-то потолочные эти, что-то, какие-то вот эти вот листы. Вот это вот мини-рит называется. Это то, чем будет закрыта вот стенка за камином. И из чего будет сделан короб на втором этаже, который закроет вот эти вот сэндвич трубы. Вот это вот лежит, это вот это нечиха, это декоративный камень, вот, которым будет отделана стенка. Вот по этой вот серой панели пойдут вот такие вот цветные панели. Вот. Ну и все. Шибер, я понимаю, вот этот черный. Вот все, что мы купили. В общем, нам осталось еще чуть-чуть, еще немножко. И еще на работу. За работу деньги скопить. Конечно, говорю, дом превращается в склад. Здесь лежит несобранная кухня. Здесь лежит недособранный камин. Сам камин, в общем, ужас, а не дом. Здесь это вся электрика брошенная, недоделанная. Меня это ужасно раздражает, я вам честно скажу. Я вообще бардак не люблю. И вот это все, конечно, я как бы терпела, потому что я понимала, что это временно. Но вот-вот-вот мы сделаем. Это вот-вот уже почти год тянется. Но, честно сказать, меня раздражает. Мишка, правда, мне сказал, что вот это он все, как только мы второй этаж откроем, он вот это все уберет отсюда. Кроме листов вот этого мини-рита и вот этой вот нечихи, тоже вот этих листов. Они очень тяжелые, во-первых. Во-вторых, их много. И это все останется здесь лежать до того момента, как мы будем делать монтаж. Кухню я уже, ребят, просто подумала и уговорила Мишку вызвать мастера. В следующие выходные приедет к нам мастер, который нам все это соберет. Иначе это не сдвинется с мертвой точки никогда. Так же, как электрика. Так и будут висеть провода, блин. Миша будет то неохота, то настроения нет, то еще чем-то он не знает, как делать. Так что, ладно, пусть лучше приедет мастер. А ему тут с электрикой хватит работы. А сегодня у нас вот шашлык. Салатик вот еще порубила. Вот картошечка у меня здесь варится. А Михаил Геннадьевич следит там за костром. Сейчас костер разведет уголечки. И решили мы сегодня шашлычку поесть. В честь покупки, так сказать. Завершение одного из этапов. Покупки дымоход. А настроения у меня, тем не менее, нет. Я, конечно, очень рада, что мы смогли вложить деньги, что мы их не потеряли. Боженька, спасибо большое. Я, конечно, не ропщу, я очень благодарна. Но, тем не менее, настроения у меня нет. Ну, потому что, на самом деле, как это все надоело, а? Как это все надоело, что каждый раз ты вот вынужден, да, выживать, вот это как-то выкручиваться, что-то придумать, приспосабливаться. Ну, хоть бомбы над нами не летают. Ну, вот за это тоже спасибо. Слава тебе, Господи. Вот и утро воскресенья. Здравствуйте. Солнечно. Снег подтаивает. Здорово-здорово осел. Вчера так разогрело днем, что когда нам вот привезли дымоход, и мы таскали, представляете, нам приходилось вот здесь вот лезть поверху, потому что вот здесь невозможно было идти. Здесь все разбрюзло, весь грунт. И прям мы начали вот здесь вот вязнуть, видите, и пришлось перебраться на снег. А сейчас
Здесь лужа такая была, а сейчас вот все подзамерзло. Сейчас вроде бы -2, что ли. Миха там что-то пытается электрикой заняться. Ну, не знаю, правда, я даже не хочу вдаваться в подробности, что он там, что делает. А я сейчас хочу пойти показания счетчика снять. И вас с собой приглашаю прогуляться чуть-чуть. У нас получилась и суббота короткая, и воскресенье тоже получилось коротким, потому что надо домой ехать. Вчера проездили по магазинам за дымоходом. Сегодня домой уезжаем. Сегодня поедем пораньше, потому что надо Лизоньке заехать когти еще подстричь. Вот так. Ну, конечно, вот эти груды, я не знаю, сколько они будут таить. Это атас. На будущий год обязательно табличку сделаю. Здесь приколочу снег сюда вниз, чтобы нам не ссыпали. Что это катастрофа. И представляете, еще вот такая груда снега у нас. И все это будет через нас идти. Вся эта вода. Отсюда вся эта вода пойдет вот так. Вот она здесь обычно вот так течет. И, по идее, по канаве. Но канава не справляется, потому что она одна, единственная с нашей стороны. Вот. Кошка сидит на заборе. Я вообще вот не знаю, правда это или неправда, но Мишка мне говорил, что существует такой вот закон, негласный он или гласный, где это прописано, где это прочитать, что в СНТ по одной стороне улицы устанавливаются столбы электрические, а по другой стороне улицы роется канава. У нас же вот так. У нас и канава, и столбы, все по одной стороне. Вот так вот по нашей стороне. Ой, думаю, ну что же я хотела в правление сходить спросить. Блин, только сейчас увидела эту коробочку, вспомнила. Ладно. У нас все по одной стороне идет. Ой, там такой домик красивый строят. Ребята, они его уже начали обделывать. Там вот через 2 участка от нас. И они его, вот как мы хотели, под кирпич делают. Ой, красота невозможная. Наш тоже красавец, Ларчик. Ларчик. Тоже красавец наш. Домик наш красавец. Ну что, красные рукава? Как работа двигается? Никак. Никак? Я и вижу, что ничего не сделано. Собака не лает на тебя за рукава, солнце? Нет? Не лает? Ну ладно. Так, ну что я хочу сказать. Что, наверное, мы будем прощаться с вами вот на этой ноте. Всем вам добра, не болейте, берегите себя. Заходите на Яндекс.Зен, подписывайтесь там на наш канал, чтобы не терять друг друга в этом мире. Если вдруг закроют YouTube. Всем пока-пока.